сейчас день и ночь родная мамушка тревожится о нас. Нас баюкала, кормила, в кровати ела нам. Первая нас она учила добрым, ласковым словам. Чья любовь сопровождает нас на всю жизнь. Мы всегда не ценим труд матери, даем ее в должное, выражаем любовь и благодарность. А ничто не согреет душу матери, как ласковое слово дочери или сына. Милая, добрая, нежная, с другой грустной, не дружись. Слушай, когда ты мой не слушаешь, я расскажу тебе свою тебе. Дождинка упадет на землю, как слеза. Даль по маме утро нас дорога, а мамины глаза, а мамины глаза нам вслед посмотрят ласково и строго. Все в жизни может быть, и радость, и гроза, не жалуй судьба с временами, а мамины глаза всегда глядят с волнением за нами. Мы в поисках мечты меняем адреса, нам дома письма редкие прощают, а мамины глаза нас в детство по привычке возвращают. Мы веют на ветру мальчишек голоса, и девочки становятся взрослее, а мамины глаза годами все добрее и веселее. Как солнце засмеется, как яркий ветерок, головы моей коснется, то рассердится, как будто тучка набежала, то как радуга она, поглядит и засияла, как заботница весна. И присядет, и устал, и придет домой она, и тот час весна. Дети самое дорогое для матери. Счастье матери – это счастье ее детей. Она бывает строгой, взыскательной, потому что чувствует большую ответственность за сына или дочь, желая им добра. Мать – первый друг и учитель ребенка, причем самый верный и близкий.